Утро. А? а почему остановили? что почему остановили? Нарушил я. А что нарушил? Что да... я объяснил? Сейчас А, то есть по 22 предупреждение? А, ну, что нет, проверю вас... документы, ну, я сейчас проверю порядке, то увидим. в порядке, то увидим. знаете когда? Я Вы знаете когда? Я вы не, вы не обязаны передавать, не обязаны предъявлять, пока он не предоставит вам доказательства вашей вины. Это по закону, так что вы даже можете спокойно сесть сейчас в машину и сидеть, он должен к вам подойти. Никакой закон вас не обязывает передавать более документы Нет, я не я обязую, скажите. и выходить с машины. Никакой. Сейчас, я разница я разница я между нами... Меня. Добрый день. А что Да вот, интересуюсь, почему вы прячетесь... Почему не несете службу а вместе месте концентрации ДТП? Перекресток Где перекресток? Вы где-то видите перекресток? перекресток. Где? где? Посреди... Вы на перекрестке если стоите? Если я посреди перекрестка, вы до меня не подошли, а почему вы стоите с порушением? Если я уехал, стал бы с порушением. вы испытаете, почему я тут стою? А, а вы знаете, что вы должны... Вы должны а... нести службу вместе месте концентрации ДТП. Знаете а такой приказ? Не, ну вот сейчас, где он? Вместо концентрации ДТП. Я сколько здесь живу, короче, здесь ДТП очень мало бывает. И, тем более, вы так спрятались красиво вообще, ну, и не прикопаешься. Не, я, насчет этого, насчет этого вопросов нет, ну просто так спрятались, короче, как будто, не знаю, ловите, короче. Хотите, что? Снимать? Я запрещаю вам снимать себя. А я спектр снимаю, природу снимаю. Ну, снимайте, снимает, хорошо. Какие-то что-то есть? Лавочка прикрылась. А? Лавочка прикрылась. Какая лавочка? Ну, взяточная ну, лавочка. Какая лавочка? Ну, обычная. У вас, вас какие-то доказательства то есть? Почему вы обвиняете людей в том, чего вы не видели, не, не знаете я вообще? Я знаю. Не надо... Вы Подождите. за это, вы за это то время столько могу, раз ком компрометировали себя. сказать на вас. Вы тоже взяточный. То же самое да, я могу сказать. Это ваше мнение. Ну, это не ваше мнение. Можете... Ну, это, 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 это ваша миссия, субъективная это. думка. ваше, О, именно. Ну, так что? Ну, так не надо утверждать то, что вы не знаете, то, что вы думаете. Правильно? Просто, просто прошло, за это вы... время, короче, которое прошло, вы реально не надо, милиция скомпрометировала судить по одному человеку, правильно? Ну, так сколько вас таких людей? Нет, подождите, вас сколько? А вы почему? именно а меня. Почему вас я Вы именно меня. А человек почему? нарушил, я ему объяснил, что нарушил. Я ему предупредил, потому что он а, не местный. А как, как вы можете доказать, он не вот Нет, ну подождите. Вот, подождите. А зачем, а вот, зачем что-то доказывать? Что доказывать, если человек а у нас согласен? По закону. у нас по закону, Зачем? Понимаете? Подождите, человек э, согласен своим правонарушением. Зачем вы... ему что-то доказывать? Логически, правильно, правильно. правильно. То есть, Грубо ну, говоря, он, он все время будет виноват. Подождите, да? подождите, Потому что он из остановился, ваших слов. он остановился, он нарушен, правильно? Правда, право, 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 право. он, он наруш... остановился, он нарушил а он правило, Он правило, Почему? он нарушил. Он не не правило, не правило, правило, не правило, он не человек, согласен, человек согласен, человек согласен с правонарушением. предупредил, он поехал. он поехал. Чем... То есть вы хотите сказать, что нам не реагировать на, право, на правонарушение, правильно? Вам вы реагировать, и вы и сказали, должны реагировать по закону. Ребят, ну, работайте просто по закону. Ну, То есть ну, ну, я против вас ничего не имею. Работайте по закону. Я вам еще раз говорю, я составил Это протокол. Это потому что я подошел. А так против протокол. Я составил протокол. Вы бы не смогли составить протокол, потому что. Если человек согласен, я могу составить протокол. Если человек согласен, правильно. Потому что он не знает правильно. свои права и ну, вы, это... вы просто подожди, этим пользуетесь подожди. и издеваетесь над, над людьми. Чем мы издеваемся над людьми? Потому что, что он нарушает вы разводите на дорожную, дорожную на Разводите, людей, берете взятки короче это, из алиментарных. Это дискуссия, это я же вам говорю еще раз. Это ваша субъективная думка. Да. Все. Ну так, до да побольше. До свидания. если эти службы. Хорошо. Служите народу. Нормально, не-не, все нормально. Не да нормально. Ай, да, вот так мы служим, прячемся. А вот как вы сейчас будете доказывать, если он не согласен с виной? Ну вот как? Не, ну просто, мне нет, просто интересно узнать, действительно, интересно. вот как? Человек говорит, я не нарушил, вы говорите, он нарушил, вы что, отпускаете его? Получается, что он реально, короче, нарушил. Ну, что у вас есть? У нас есть камера, если надо, мы будем... Камера есть, но я же говорю, а сейчас человек нарушил, то есть видно действительно, что человек нарушил. Ну так как, как можно снимать то, что он уже нарушил? Начинать снимать. Если он нарушил, так он нарушил. Соответственно, короче, он говорит, я не нарушил от ваши действия. Счастливой дороги, то есть получается вы отпускаете правонарушителя. Не, ну я ж, не, ну, Конечно, вот объясните, вот объясните вот, вот, мне по поводу этого. Человек, человек, человек не согласен, ну серьезно. Ну, вас как зовут? Вас, вас как зовут? Александр. Александр. Александр, не, ну просто мне интересно, вот вы несете смысл здесь. Вот как вы собираетесь доказывать? Чего вы не приходите когда э, люди действительно порушают, историю дорожные транспортные пригоды, да, сбивают людей. Вы тогда не приходите, тогда видео уже не нужно, правильно? Видео всегда новое. Я, я только, уже, я только за, я ДТП. только так за, все? чтобы в каждой ну, машине так. был видеорегистратор. Да. Поэтому а вы должны нести службу в месяц, когда концентрация ДТП. Здесь ДТП, ну. Учите правила. Чертовый частенько видно темно, место дислокации. Мы, видно темно. На самом деле все. То есть именно это место, да? Именно это место, да. И 12.23. Нет, ну я за вами стою. Конечно, хорошо. Согласен. Нет, я, я предскажу, я отвечаю за свои слова и за свои поступки. Интересно, а вот как вы видите, например, что человек нарушил? А какие нарушения вот я вижу? Не, ну просто... Вы такой любопытный. Да, я вы очень любопытный. Пойдите в армию, отслужите в УДИ. А вы думаете, я не служил, да? Ну, конечно же нет. Ну, так, это ваше субъективное мнение, вы как вы Я просто сказал, что я так думаю. здесь? потом... Вы бы не учили не лучше законы, чем и рассказывать, и кто кому должен в армии служить. И потом кто нарушает, я не знаю. Элементарных правил дорожного ружья, я не может, не может, а как, а может... как, вы, как, как вы это узнали, что я не знаю элементарных правил, правил движения? Дождь, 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 вы меня спрашиваете, а что вы не тут нарушаете? Вот именно, да. А ну, ну, мне ну, интересно. А вы вы, вы а должны вы отчитываться не не непосредственно, короче, вы вы не вас не понимаете? Понимаете? мы вас нанимаем, мы вам платим налоги. На вашу одежду, на вашу зарплату. Чтобы, не дай бог, взяток не было. Чтобы вам хорошо жилось, чтобы вы не брали эти самые взятки. Зачем у нас? поэтому интересно, чем, куда деньги мои идут, на что идут. Это э, Ну почему привет? Представьте себе, я нас, нас, у нас, 40 миллионов. И каждый будет спрашивать. Вы ну, непосредственно. Вы представитель. Вы, сейчас представитель государства, то есть державы. Я Украины, я правильно? Я я правильно? Я то есть вы можете. А вы можете, логику, вы можете сказать, вот, например, вот. Мы, короче, служим народу. Вот получается, вот так и так, так тут там проехал на красный свет или еще что-то. Мы его за это нарушаем. сейчас соберутся и едут, наверное. Или ДТП, или еще какую-то разведку. Да ничего, как всегда. Всего хорошего вам, не нарушайте. И служите народу Украины. Всего хорошего. Как обычно, уезжаем Правильно, пристегнуться же надо. Умнички. Вот так слезут наши доблестные ГАИ. Спрятались, только подошли. К ним сразу же убегаем. Все, всем спасибо. До новых встреч.